Заменил экран, сломал Face ID. Хотел сэкономить на замене экрана, в итоге заплатил в 2 раза больше. Очередной случай, человек самостоятельно решил заменить экран на этом телефоне. Вскрыл телефон, не отключил аккумулятор, задел DOT-проектор, перестал работать Face ID. Дальше хуже, при подключении дисплейного модуля на проверку, подключая шлейф самого дисплейного модуля, сломал коннектор. В итоге на этом телефоне пришлось заменить разъем на материнской плате, восстановить Face ID и установить новый экран. Самостоятельный ремонт – это не экономия средств, это риск. Если ты не мастер, обращайся в нормальный сервисный центр, где тебе поменяют дисплей без дополнительных вложений.